Добрый день всем, кто смотрит это видео. Сегодня я хочу рассказать об ароматах, которые я ношу весной. Мне нравится, как эти ароматы раскрываются весной. Мне нравится, какое настроение они мне создают. В основном это ароматы с цветочными нотами, так как весной это логично, по-моему, носить такие ароматы. И к тому же все в природе резонирует с подобными запахами. И поэтому такая парфюмерия в основном в моем весеннем гардеробе. Итак, я постараюсь, чтобы это видео не было слишком длинным. Ароматов тут всего 6, их не так много. Я расскажу несколько слов о каждом из них. Итак, начнем с вот этого аромата Лалик. Он называется Ламор. Здесь очень красивый флакон, как видите. Возможно, видео это даже не передает, но в жизни он просто очень такой весь блестящий, сверкающий. Такой вот ледяной кубик. И аромат здесь очень приятный, он цветочный, с нотой туберозы, гордении, жасмина. Вообще, вот как я его слышу, то для меня это прохладные цветы, достаточно свежие, хрустящие, звонкие. Это белоцветочный аромат прежде всего. Также здесь присутствует, по-моему, еще мускус в базе. То есть это аромат не тяжелый абсолютно, он возможно, и летом даже будет неплохо звучать. Поэтому я еще буду летом его пробовать носить, так как в нем нет тяжелых нот, нет слишком большой сладости. Поэтому, думаю, вот весна-лето – это его время. Этот аромат я только приобрела этой весной, но уже успела его поносить. И мне очень нравится именно звучание его, которое резонирует с окружающей природой и с запахами природы. Поэтому все это очень как-то гармонично связано между собой и создает такое приятное весеннее настроение. Следующий аромат. Следующий аромат это будет... Я их показываю, в принципе, в разброс, наверное. Не то, что мне бы там, какой мне больше нравится или что-то. Но я, наверное, в конце скажу, какой мне нравится больше, какой меньше. А сейчас просто буду по брендам, скажем так, группировать. Это Alien Flora Futura от Mugler. Тоже флакон очень красивый. Вот мне кажется, даже все эти флаконы, они как-то тоже перекликаются вот с вот этой весенней такой темой. Такое что-то, видите, розовое, сиреневое. Поэтому вот этот флакон, он тоже такой вот, он розовый. И на флаконе Ламор тоже дно, оно отливает розовым оттенком. Поэтому тоже это так как-то все мило выглядит. Итак, Alien Flora Futura. Это прежде всего, конечно, жасмин. Этот аромат, конечно, перекликается с классическим Алиеном Мюглера в фиолетовом флаконе, который. Но это более легкая версия, это более такая версия, скажем так, которая будет более популярна среди пользователей, так как классический Alien, он, конечно, на любителя, не для всех аромат. А вот эта версия, она более такая удобоваримая, приемлемая для большого количества людей. То есть я тоже покупала ее по таким вот критериям, так как мне Alien классический ну, не слишком понравился. У меня есть всего лишь пробник. Я, конечно, не так много им пользовалась, но он чересчур для меня какой-то едкий, тяжелый, немного навязчивый. А вот этот аромат я решила его офлаконить. То есть не люблю это слово, офлаконить как-то не литературно звучит. Я, конечно, не образец какой-то правильной речи, но все-таки даже для меня это как-то немного... Вот, в общем, решила такой приобрести. Это тестер был. Вот так как мне показалось, что все-таки этот аромат я хочу иметь в своем пользовании, да. И я решила вот приобрести в такой вот, как я прочитала по отзывам, более легкой версии, чтобы им побольше попользоваться и попробовать все-таки этот Alien.
необычный аромат. Ну, здесь есть нота тиаре, по-моему, или цветок кактуса, или и то, и другое, возможно, что, если мне не изменяет память, то, в общем, все это более удобоприемлемо для нашего носа и не так раздражает, как классический Ариен. Поэтому вот я тоже весной его ношу в основном. Его можно в любое время года, в принципе, но кроме лета. Возможно, для лета все-таки он даже будет сладковат. А вот весна, зима, осень. Ну вот весной, так как тут жасмин, цветы, все-таки вот весной он неплохо так раскрывается. В общем, это то, что я могу о нем сказать, так как разложить на ноты слишком я не хочу сейчас даваться в эти подробности. Это такой тоже на весну, на такую не теплую, не жаркую весну, а еще немножко прохладную, дождливую весну. Ну, по весной и так дожди часто бывают, поэтому вот у нас сейчас, кстати, тоже вот вся неделя дождливая. Следующий аромат. Ну, вот это такая водичка от Живанши, Eau de Givenchy, версия Роузи. У меня тут небольшой уже остаток остался. Eau de Givenchy Роузи. Или Рузи, как правильно там по-французски. Рузи, наверное. Это вообще очень легкий аромат. Очень, очень легкий. Прозрачный. Вообще не напрягающий. Тут роза, мускус. Это то, что я ощущаю. Ну, такой ближе к такой вот телесности. Вот что-то я такое в нем чувствую. Розу такую вот. Роза с мускусом. Да, как и есть по нотам, в принципе. Там еще, наверное, что-то есть. Но это такая легкая водичка в офис, к доктору сходить. Ну, вот такое. Можно облиться и идти куда угодно. На родительское собрание, там, в школу. Так как это не тяжело, это не навязчиво, никого не будет раздражать. Можно использовать на все случаи жизни. Ну, а весной такая вот легкость, она хорошо воспринимается. И вот весной хочется такого вот чего-то цветочного, легкого, ненавязчивого. Следующий аромат, наверное, я покажу. Ну, все видели, все знают, Paco Rabanne Ultraviolet. А потом мы рассмотрим эти герлены. Ну, вот я не очень его много использовала, но когда у меня был пробник, и я пользовалась пробником, то этот аромат мне создавал такое какое-то радостное настроение все время. Я по пятницам им любила пользоваться, так как в пятницу перед выходными хорошее настроение. И этот аромат как-то его даже еще усиливал. Вот. Поэтому и на весну тоже вот мне хочется такого настроения. Он очень жизнерадостный какой-то. В нем фиалка, ирис, вот такие сиреневые цветы. Ну и вот такое вот настроение он и создает, такое тоже цветочное, но в нем есть что-то необычное. Это аромат создан, по-моему, в начале 2000-х или в конце 90-х. И это аромат того времени все-таки. Тогда вот создавали такие необычные ароматы, и многие парфюмерные шедевры созданы именно в тот период. Те ароматы, которыми мы до сих пор пользуемся, да, возможно, потому что это наша юность, студенческие годы, да, у кого-то еще школьные годы. И этот аромат, который он запоминается, он необычный. Вот его, вот если какое-то время поносить, то его запомнишь, наверное, на всю жизнь, на очень долгое время. Его трудно с чем-то спутать. Чем он пахнет? Ну да, фиалка, ирисом. Вот эта жизнерадостность в нем, я не знаю, что дает ему такое ощущение, что производит это впечатление жизнерадостности. Но вот для меня именно так. Хотя я вот в последнее время не слишком часто его и ношу. Я не знаю, возможно, само настроение вот этого года так повлияло, что, ну, возможно, нет того настроения, да, при котором хотелось бы его носить. Возможно, не хочется ассоциировать его с чем-то плохим.
а хорошего не так в последнее время много, поэтому сейчас он как-то у меня больше простаивает, если честно. Но аромат классный, весенний, жизнерадостный. И цветы в нем довольно-таки тоже ощущаются. Теперь я покажу два аромата Герлен. Это тоже всем известные ароматы. Ну, более очевидно, да, такой вот Insolence. Это более очевидно весенний, наверное, аромат. Он, конечно, в любое нежаркое время года хорошо звучит и раскрывается. Здесь тоже что-то, или фиалка, ирис, вот это все здесь тоже фиолетовый вайб присутствует. Это парфюмированная вода. Мне кажется, туалетка, она звучит еще более по-весеннему. И хотелось бы мне иметь его в туалетной воде. Но пока у меня в парфюмированной, тоже он весной очень прекрасно звучит. Тоже цветочно. Но это более такой, да, на прохладное время аромат. Возможно, на дождливую погоду будет лучше. Insolence Guerlain — это, как говорят, такой он стервозный, он такой для женщины-начальника, возможно. Ну, может, это все и так, но для любой женщины, я думаю, подойдет. Но просто, в принципе, как и любой аромат, говорят, на любителя, да. Ну, да, этот аромат, он, конечно, требует, чтобы его любили. Его не так просто понять, как вот, например, там Eau de Givenchy. Этот нужно разносить, полюбить, понять его вот эту вот ноту, такую горько-сладкую. В туалетке там больше фруктовости, там не слышится малина. Здесь более пудровые ноты, они запудриваются и звучат более обволакивающе, скажем. Аромат как бы обнимает меня. А туалетка, она более такая звонкая, легкая. Ну, даже не сказать, чтобы слишком она легкая, но она более с такими вот прохладными фруктами звучит в первых нотах. А этот аромат, он сразу вот такой более томный, обволакивающий, будуарный, где-то вот такое ощущение создается. Ну, тоже вот я весной его разносила, полюбила, поэтому для меня это все равно весенний аромат. Как мне кажется, вот он весной лучше всего проявляет вот всю свою красоту. И последний аромат в моей подборке — это Самсара Герлен. Это, мне кажется, это не очевидно такой весенний аромат, но это туалетная вода. Мне он тоже понравился в весеннее время. Я поняла его красоту. Я не понимала его, когда у меня был пробник, и я его пыталась, ну, понять, что же в нем такого, что вот он создан тоже еще неизвестно когда, очень давно, и до сих пор он производится и, ну, считается тоже, и в то время считался каким-то чуть ли не шедевром. Такой известный аромат, нашумевший в свое время. Мне было интересно, что же в нем такого. Сразу я вообще не поняла и долгое время не понимала. Потом как-то весной достала этот пробник и нанесла. И вот что-то меня зацепило. Я начала его больше и больше как-то пробовать, наносить и принюхиваться к нему. И в конце концов, да, он очень мне понравился. Вот я в нем услышала ноту вот этих цветов, каких-то весенних, которые... Вот я даже сейчас, открывая крышку, и даже из крышки вот его могу поднести к носу, я уже чувствую вот эти весенние цветы. Вот что-то весной вот так вот пахнет. Возможно, это иланг-иланг дает. Иланг, это цветы, да, иланг. Возможно, иланг дает такую весеннюю ноту. Вот что-то весной. То ли, ну, акация, нет, вроде бы не акация. Акация — это уже ближе к лету. Вот в начале мая, в конце апреля вот эти цветущие сады, вот наши сейчас, они вот так вот пахнут. Есть какие-то вот весной цветы, пахнущие самсарой. И тоже это как бы не первые ноты, здесь такие более лакокрасочные какие-то, такие, которые не всем, возможно, понравятся. Но вот это раскрытие цветами мне очень приятно. И именно весной я это почувствовала, что этот аромат сочетается с окружающей природой, с природными запахами. Вот такая подборка у меня получилась сегодня весенних ароматов. Если говорить о том, какой аромат мне здесь нравится больше всего, то
на данный момент именно вот Lalique L'Amour — это тот аромат, который, ну, возможно, потому что он самый из них последнее мое приобретение, но это именно весна во флаконе, вот что называется, да, как говорят, весна во флаконе. Это именно L'Amour Lalique. Это, ну, самый такой вот мой фаворит сейчас. Ну, также Insolence могу назвать от Guerlain, который тоже, ну, именно мой весенний фаворит. Ну и Ultraviolet. Ну, это то, чем я вот чаще всего, наверное, весной пользуюсь. Я уже сказала несколько слов об этом ранее. Insolence и L'Amour. Вот сейчас то, что... Ну, вообще я всеми ими пользуюсь, но реже пользуюсь от Givenchy ароматом, так как, ну, он такой более политкорректный, а мне хочется чего-то поярче в основном. Поэтому им пользуюсь реже. Остальное мне все здесь нравится. На первом месте Lalique L'Amour. Вот так вот. Именно по его весеннему звучанию. Не именно как вообще в общем и целом, а именно потому, как это отзывается в весеннее время. Остальное тут все такое, что можно тут и на другие сезоны. Но это именно то, что сейчас с моим настроением больше всего как-то перекликается. Напишите, что вы думаете, чем вы пользуетесь весной. Я уже рассказывала о своих отливантах в прошлом видео. Там тоже я находила свои весенние фавориты. В этом видео я решила снять именно во флаконах. И вот такая получилась подборочка. Всем спасибо за внимание. Кому понравилось это видео, поставьте лайк. Подпишитесь на канал, если вам нравится парфюмерия, если вам интересны макияжи. Я снимаю какие-то яркие макияжи, также повседневные. Если вам это интересно, то подпишитесь на мой канал. На этом я с вами прощаюсь. До следующего видео. Всем удачи. Пока-пока.